Всем привет! С вами канал Hobby Point и я Анастасия. Уже наступил декабрь, а это значит, что можно начинать готовиться к Рождеству и Новому году. И сегодня я предлагаю сделать вот такие милые елочки в технике фриволите иглой. Из них можно сделать серьги, брошь или кулон, или же просто использовать в декоре. Если вы еще не знакомы с техникой фриволите, то вы можете посмотреть подробные видеоуроки по основам на моем канале. Ссылка на уроки находится в правом верхнем углу или в описании под видео. Список необходимых материалов также находится в описании под видео. Я буду делать серьги, поэтому помимо всего прочего мне также понадобится несколько колечек и швензы. Схема выполнения елочки очень простая. Сначала выполняем кольцо, а затем выполняем дуги, постепенно увеличивая количество узелков. В зависимости от выбранного декора бисер можно ввязывать в процессе работы или же можно сначала связать основу, а затем ее расшить. Если вы хотите оформить верхушку бисером, то нужно набрать 3 бисеринки на нитку до начала вязания. Набираем 2 узла фриволите. Нанизываем одну бисеринку на иголку и подтягиваем все 3 бисеринки, а затем набираем 2 узла, пико 3 узла. Пико делаем очень маленькое, чтобы оно не было заметно после соединения элементов. Закрываем кольцо. Переворачиваем работу и выполняем узелок. Теперь выполним дугу и присоединим ее к пико. Набираем 2 узла, пико 5 узлов. Протягиваем иголку через узелки, а затем проходим через пико снизу вверх. Хорошо затягиваем дугу, чтобы она легла вплотную к узелкам кольца. Переворачиваем работу и делаем узелок. Снова делаем дугу. В этот раз набираем 2 узла, пико 7 узлов. Присоединяем эту дугу к пико предыдущей дуги. Переворачиваем работу и выполняем узелок. Во всех последующих дугах прибавляем по 2 узелка, то есть в третьей дуге набираем 2 узла, пико 9 узлов. Продолжайте вязать дуги до нужной вам высоты. В моей елочке 9 дуг. В 8 дуге я набрала 2 узла, пико 19 узлов, а в последней, 9 дуге, просто 23 узелка, без пико, так как это последний ряд и присоединять к нему мы уже ничего не будем. Закрываем последнюю дугу и отрезаем нитку, оставляя небольшой хвостик, на который мы будем нанизывать бисер.
Вторая нитка нам не понадобится, поэтому ее нужно спрятать в узелки последней дуги. Теперь нанизываем бисер на хвостик. Мне понадобилось 14 бисеринок. При помощи иглы или нитевдевателя протяните нитку между узелками с другого края елочки. А затем пройдите этой нитью через узелки дуги, чтобы нитка вновь была на другой стороне елочки. После того, как мы вывели нитку на нужную нам сторону, вновь нанизываем на нее бисер. В этот раз я нанизала 9 бисеринок. Присоединяемся к одной из верхних дуг, делаем узелок и прячем нитку.
Аккуратно отрезаем лишние кончики. Вот такая елочка выполняется по такой же схеме. Только до начала работы на нить нужно нанизать несколько бисеринок, которые будут добавляться в дуги в процессе работы. Например, во второй дуге выполняем 2 узла, пико 3 узла. Затем подтягиваем бисеринку и выполняем еще 2 узла. То есть общее количество узлов у нас такое же, как и в первой елочке. Далее я выполнила несколько дуг без бисера. А в пятой дуге провязала 2 узла, пико 3 узла, добавила бисеринку и провязала еще 10 узлов. Затем я вновь провязала одну дугу без бисера, а в седьмой дуге я выполнила 2 узла, пико 13 узлов, добавила бисеринку и выполнила еще 4 узелка. Последние 2 дуги провязываем без бисера. Вот такая елочка у меня получилась в этот раз. Я уже заправила нитки, мне осталось только аккуратно отрезать лишние кончики. Если вы хотите сделать серьги, то вам понадобится колечко и швенза. Присоединяем колечко к краю верхней бисеринки, затем на него же вешаем швензу. Вот такие серьги у нас получились. Надеюсь, они вам понравились. Если да, буду рада вашим лайкам. И напоследок у меня к вам есть один вопрос. Какие еще мастер-классы вы бы хотели увидеть на моем канале к Рождеству или к Новому году? Буду ждать ваших комментариев.